Проблема ночного храпа не только в том, что вашему партнеру с вами неудобно. Дело в том, что когда вы храпите, у вас пережимаются сосуды, у вас повышается сахар в крови и становится намного больше адреналина. У вас ухудшается кровообращение мозга, вы становитесь более склонными к сахарному диабету, и вы не высыпаетесь, как будто бы всю ночь чем-то занимались боевым и напряжным. На самом деле храп очень просто устраняется упражнениями и проработкой вот этой вот зоны у кинезиолога. Один раз один мужчина сказал мне спасибо за то, что я спасла его семью.